У нас сейчас, я уверена, вы следите за тем, что происходит. У нас сейчас паводки масштабные. Вот как вы оцениваете действия властей в этой ситуации? Вот власть говорит, это форс-мажор. Во всем мире идут климатические изменения, во всем мире идут там пожары, паводки, наводнения, цунами, ураганы. Но что это все-таки? Форс-мажор, что у нас сейчас происходит, или все-таки системный сбой в госуправлении в целом? Карл, спасибо. Хороший вопрос. Я действительно слежу со всеми этими событиями. И немножко больно становится, когда люди терпят такое бедствие, а система спасения в чрезвычайных ситуациях работает, ну, я бы сказал, неудовлетворительно. Хотя многие там хвалят, вот какой тот хороший, тот хороший. Я считаю, что сама система ЧС, она страдает тем, что сегодня возглавляет ее, откровенно скажу, не специалист. В свое время, когда я наступил, наверное, Дариге Разарбаевой на хвост по Восточному Казахстану, когда она захотела Восточный Казахстан сделать своей отчиной, а я, как Аким области, не давал ей вмешиваться в эти дела, она пыталась расставлять своих специалистов, позвонила мне, поставь этого акимом города Семипалатинска, этого поставь акимом города Усть-Каменогорска, этого возьми себе первым заместителем акима области. Я сказал, кадровая прерогатива в области за акимом. А вы хоть и дочь президента, но это не ваша прерогатива. Я отказал. Бергенева не взял к себе первым заместителем, потом он попался, после того, как его назначили акимом области после меня. И Семипалатинский не стал менять, Усть-Каменогорский не стал менять акима по ее команде. Меня Нурсултан Назарбаев, я понял так, что по просьбе Дариги начал выталкивать в Министерство ЧС. Я не хотел двигаться туда и сказал ему, что не хочу я идти в министерство. Он спрашивает, почему? И это полувоенная организация, там есть войсковые части, а я человек мирный, гражданский. Я туда не пойду. Но он начал петь дифирамбы, откровенно говоря, только ты можешь создать такое министерство, я на тебя рассчитываю. Вот как Шойгу создал в России, даже лучше надо создать. Я тебе создам утвержду государственную программу развития ЧС. Где-то, знаете, я в душе подумал, да, действительно, эта система требует коренного пересмотра. Но я там еще один момент усмотрел, я Назарбаеву об этом сказал. Но он меня убедил. Я подпишу тебе госпрограмму, соглашайся. Я сказал, подумаю. Он говорит, завтра я тебе позвоню. Рано утром мне звонит Масимов, премьер-министр, и говорит, Виктор Вячеславович, вы должны согласиться. Я говорю, не занимай телефон, мне сейчас должен звонить президент. Он мне говорит, наивный вы человек. Вы думаете, я позвонил без задания президента вам? Кадровый вопрос решать, это прерогатива президента. Вы должны согласиться. И звонит президент. И я еще раз спросил, будет госпрограмма? Говорит, будет. И тогда я согласен. Собрал специалистов, разработали программу. Это мощная программа была, реформирование всей системы ЧС. Доложили мы на заседании правительства эту программу. И если помните, мы там фильм показали, как будет затоплена Астана. И тогда все на меня набросились. Зачем ты пугаешь людей? Астана разве может быть затоплена? И потом, уже находясь здесь, я вижу не фильм, а картину, как Астана была затоплена. Именно та часть побережья, где мы в фильме показали на заседании правительства. И когда премьер-министр утвердил эту программу, подписал письмо на имя президента, я пошел к Назарбаеву с конкретным предложением премьер-министра утвердить государственную программу развития ЧС. Он конкретно говорит, тебе не будет никакой государственной программы. Я не выдержал, говорю, как? Вы же лично обещали. Я только поэтому и согласился пойти сюда, потому что вы обещали госпрограмму. Я тебе еще раз говорю, не будет госпрограммы. Ну, я сказал тогда, извините, разрешите выйти? Он говорит, да, свободен. Я ушел. Программы нет,
и принял решение написать заявление на увольнение с должности министра по чрезвычайной ситуации, потому что президент, как я понимал и сейчас понимаю, предал меня в тот момент. Без государственной программы я был таким же мальчиком для битья, как сегодняшний министр ЧС, которого бьют со всех сторон, и предыдущие два министра. Вы же видели, как быстро поменяли одного, второго, третьего. И один-единственный из этих министров был Ильин, который более-менее был подготовлен, потому что он прошел мощную школу в Алма-Ате, будучи заместителем начальника ГУВД, как раз занимался чрезвычайными ситуациями. Но его сняли, потому что якобы он не в то время приехал на пожар в семье Орманы. А следующего профессора поставили, там совершенно в другой ситуации он попался. Теперь новый, тоже не специалист в этой системе. Я твердо убежден, что система государственная дала мощный сбой. Причем, смотрите, из года в год повторяется одно и то же. Да, можно списать на форс-мажор, все, что угодно можно сказать. Из года в год одни и те же проблемы. Из года в год, как аварийная команда выбрасывает большое количество финансовых ресурсов, а толку нету. Когда я стал министром ЧС, очень тревожная ситуация сложилась в Кызылорде. Там вообще тревожная ситуация по Сырдарье, по реке. По льду начинает идти большой поток воды, лед не вскрылся у нас в Казахстане, а там в Средней Азии уже льда нет, вода пошла полным ходом по льду. Все затапливает, все разрушает. Я прилетел туда, мы с Акимом пошли по городу, прям подмывает все, тротуары смывает. Я говорю, слушайте, а что вы делаете? Где ваши подпорные стенки, где то-то? Дальше пошел вдоль русла реки. Вот представьте, камыш, свернутые в эти жгуты такие. Вместо дамб это камышитовые бордюры такие стоят. Разве это камыш выдержит? Так если бы даже с того момента, как мы стали самостоятельны, по той же Кызылорде, из года в год, выстраивать, вот как в Европе сейчас, да? Вот мы едем, смотрим, маленькая речка, а метров за 300 слева и справа берега стоят дамбы. Я думаю, почему такую маленькую речку они так далеко отнесли защитные дамбы? А когда она разливается весной половодье, там все заполняется водой. А у нас из года в год одно и то же. И мы сели на вертолет, пролетели, посмотрели, как размывает этот камыш. Камыш песком засыпали, пошла вода, все снесло, все затопило, все. Это страшное дело. Поэтому нужен очень мощный мониторинг. Каждый ежегодный мониторинг. Сколько выпало дождя, сколько выпало снега, каков объем снега, как он будет таять, сколько будет воды, каков объем воды. Вот мы в Алма-Ате всегда считали, сколько мы вывезли снега из города, сколько прошло снегопадов. Карпов у меня был такой руководитель благоустройства, он знал, сколько снегопадов прошло. За год у нас проходило там 26-29 снегопадов. Сколько снега выпало, сколько вывезли, и сколько будет воды, и что нужно делать, куда эту воду отводить. Если вы по каждой позиции вот таким вот образом по каждой области работали, из года в год, сегодня 100 километров мы этого участка реки сделали, следующий тот, и по крайней мере по руслам рек, которые сегодня у нас разлились, и которые максимально принесли ущерб Республике Казахстан в 10 областях государства, то тогда таких проблем бы не было. Мало того, посмотрите, какое оснащение сегодня специалистов. Вот в Алма-Ате я создал службу спасения. Она сегодня работает. Как мы их оснастили? Полностью вот его экипировали. А вот оползень прошел в городе Алма-Аты, когда дом смыло, семья погибла. Как там работали эти бедные несчастные спасатели? Я посмотрел видео, просто ужаснулся. Лопатами гребут, больше ничего нет. Техники нет, ничего нет. А мы программу разработали в 2007 году. Там последнее слово техники. Соединенные Штаты Америки, Китай, Российская Федерация, Франция. Мы все отработали. Робототехника.
Роботы должны были добираться в любую точку, ну, будем говорить, чрезвычайной ситуации. А у нас везде это остался человек с лопатой. Ну и самое главное, конечно, руководство отрасли. Должен руководить специалист, который знает толк в этом деле. Последний специалист, который был в ЧС Казахстан, это был генерал Петров. Вы помните, он все горячие точки объехал со службой спасения нашей. Отряд был у нас мощный спасателей. И везде оказывали гуманитарную помощь. Петров выезжал во все точки спасения, спасал людей. Вот единственный был последний человек, который четко знал эту систему. Мы с ним как раз разрабатывали программу реформирования чрезвычайной ситуации. И сейчас я думаю, что президент не должен сетовать на то и говорить, что это форс-мажорная ситуация, вот столько снега выпало, мы вообще не представляем, что это такое. Но эти форс-мажорные обстоятельства можно создать на любом месте в любое время. Мы видели, как в прошлом году на Усть-Каменогорской ГЭС эти специалисты горе, которые руководили гидроэлектростанцией, сделали мощный сброс воды и затопили весь город. Поэтому ЧС должны срочно реформировать. Скажите, пожалуйста, вот все-таки вы были акимом ВКО, и, насколько мне известно, вам удалось этот регион тоже сделать недотационным. Можете коротко рассказать, как это произошло, за счет чего это случилось? Коротко, да, конечно, это был глубокий анализ. Я приехал в декабре месяце, 9 декабря 2004 года. Был сильный мороз, полно снега. До 2-го этажа был уровень снега в городе. И мы провели анализ положения дел в городе Алматы, городе Усть-Каменогорске. Конечно, город Усть-Каменогорск – это был промышленный центр. Свинцово-цинковый комбинат был флагманом цветной металлургии Союза СССР. Мы, восточно-казахстанцы, гордились этим. Золото, медь, свинец, цинк – они являлись эталонами на Лондонской бирже производства Усть-Каменогорского свинцово-цинкового комбината. Титано-магниевый комбинат, Восток-Машзавод, арматурный завод, да и БП «Кафта», который начал выпускать автомобили, сначала ВАЗ, а потом и «Шкода». Это был тот промышленный потенциал, который создавал рабочие места для этого областного центра и вообще в области. Но поскольку эти все предприятия практически, ну, за исключением, может быть, БП «Кафта», и то БП «Кафта» через Утимуратова принадлежал Султану Назарбаеву. А все остальные предприятия были уже у Нурсултана Назарбаева и назывались «Казцинк». И, конечно, они платили налоги в бюджет Восточно-Казахстанской области, города Усть-Каменогорска. Проанализировав положение дел, мы поняли, что наше спасение будет только от того, что мы ужесточим налоговую службу и будем заставлять всех жить по средствам. Я собрал акимов районов, а их было 15 районов в Восточно-Казахстанской области, пригласил акимов городов, их было 10 в Восточно-Казахстанской области областного подчинения, и всем сказал: с сегодняшнего дня вы начинаете жить по средствам. А до чего доходило отдельные районы, даже налог на землю не собирали полностью. Я говорю: а что ж вы хотите, я должен в Усть-Каменогорске отобрать и вам отдать? Или в Лениногорске, в Ридере отобрать, вам отдать финансовые ресурсы? И мы заставили всех работать на пополнение бюджета. Следующий этап: я дал поручение проверить, как обеспечивается Восточный Казахстан продуктами питания и товарами народного потребления. Я был страшно удивлен. Этот Восточный Казахстан с развитым животноводством всего обеспечивал себя сливочным маслом на 15%. Все остальное завозили извне.
Я вызвал Госкомимущество, Госкомприват, дал поручение проанализировать, какие предприятия были приватизированы и не действуют на сегодняшний день. Оказалось, два объединения «Восток-молоко». Пригласили к себе, сказали: вы купили? Купили. Почему не работаете? Вот такие проблемы. Мы решили проблемы. Заработали эти комбинаты, «Восток-молоко» начало выдавать свою продукцию. И вот так по каждой позиции мы планомерно шли и смотрели, где можно решить эти вопросы. И удивительно, за первый год работы Восточный Казахстан, когда я пришел в эту область, был на последнем месте среди областей Казахстана по правительственным индикативным показателям развития региона. Там было 20 или 22 показателя. Стали смотреть, масса проблем по всем этим позициям, и в первый год мы поднялись на 3-е место. Следующий год, что мы отработали, позволил нам подняться на 2-е место в табеле о рангах по индикативным показателям правительства. Это было, конечно, достижение в Восточном Казахстане, и я это относил к тому коллективу единомышленников, который трудился в этом замечательном регионе. И когда Нурсултан Назарбаев начал меня уговаривать перейти в ЧС, я его просил: оставьте меня в этом регионе, в школе вы меня отправили сюда. Еще маленький момент. Когда он прилетел менять меня в Алма-Аты, мы ехали с ним в одной машине до резиденции. Он говорит: не волнуйся, я тебя на 1 год только отправляю. Я говорю: я не волнуюсь. После этого ты будешь со мной в Астане, рядом будешь со мной в Астане. Я говорю: я не волнуюсь. А тут год прошел, 2-й год прошел, и он мне звонит, я говорю: ну, коль не Астана, то оставьте меня здесь года на 3 тогда. Вы, говорю, не узнаете Восточный Казахстан, это будет Швейцария. Он: нет, ты мне нужен в ЧС. И забрал меня из области. К сожалению, пришел посол Казахстана в Китае, через год проштрафился, его увели от ответственности замспикера парламента, потому что он близкий был к Нурсултану Назарбаеву. И следующий пришел ставленник Дариги Назарбаевой, Бергенев Адылгазы, которого она просила меня взять к себе первым заместителем. И через 9 месяцев Адылгазы с треском сняли с работы по отрицательным мотивам. Ну, такова, к сожалению, кадровая политика, когда Дарига Назарбаева расставляла свои кадры по Казахстану. И, как я понял, я в Восточном Казахстане мешал ей. И через своего папу меня оттуда вытолкало. Мне потом Масимов сказал в доверительном разговоре: я говорю: для чего вы меня из Восточного Казахстана выкуривали? Он говорит: это Нурсултан Назарбаев, это не я. Поэтому с такой кадровой политикой, которая и на сегодня, кстати, сохраняется то же самое, я смотрю, кого назначают такими областей, ну, диву иногда даешься. Вот тот же Токаев вел этого одного человека, которого по приходу в Алма-Аты мне пришлось конкретно сказать: мы с тобой работать не будем. Моментально получаю звонок от министра иностранных дел: вы его не трогайте, я его заберу в Академию МИДа Казахской ССР. И забрал. А дальше вот сейчас новая область появилась, он назначил его акимом области. Ну какой он аким области? Между нами говоря откровенно.